это уникальное предложение для вас. Гараж 70 квадратных метров, где свободно поместится ваша техника. Вилла в стиле хай-тек. Земельный участок 4,5 сотки, где все продумано до мелочей. Здесь инстаграмное зеркало, ландшафтный дизайн по периметру. Комната для персонала, техпомещение и настоящая русская баня. Здесь все сделано для того, чтобы вы наслаждались комфортом и современными технологиями. Здесь у нас тропический душ, подогреваемый переливной бассейн и прекрасная зона отдыха. Вилла площадью 240 квадратных метров с дизайнерским ремонтом, мебелью и техникой. Здесь у нас костровая чаша и пергола с подачей холодного пара с прекрасными видами на Кавказские горы.